Вчера слава Украине! Олег, как вы себя почуваете тут в этом санатории? Замечательно, все очень хорошо, все так хорошо относятся. Спасибо, как нас встретили, как нас приветили. Отдельное спасибо докторам. Нас очень хорошо лечат. Хорошие специалисты. Очень большой прогресс в лечении получился. Именно в, в реабилитации. Кто вас чекает дома? Семья, жена, дочка. Вот. Что вы хотели им передать? Ну, да. Пользуюсь случаем. Хочу передать привет. Я вас всех люблю, целую, обнимаю. Дякую, Олег. Меня зовут Мартин. Я немец. Я жил три года в Украине, а теперь в Софию. Я очень люблю Украину. Слава Украине! Героям слава! Ох, впечатление, я как мать двух дочек, просто с таким сердцем переживаю и этих мальчиков, представляю, что у каждого из этого воина есть мама. И я желаю этой маме, чтобы их сыновья вернулись живыми и здоровыми домой. Просто от души желаю ей силы и терпения все это выдержать. Мене звуть Ігор, мама не переживає. З нами тут все в порядку. Про нас піклується, кормлять добре. Нам тепло. Дякую. Я дуже щаслива, що наші хлопці попри все, попри свої порани, попри те, що вони пережили, вони не втрачають оптимізму. Вони не втрачають віри в Україну. І... Судячи з усього, вони готові захищати Україну, бо як кожен із них сказав, що це наша земля, і ми повинні її захистити від сусідів і від ворогів. Дуже проведені, дуже ми Так, марче на нас агітнірували. Є відбувається. на каву раз запрошу. Я в Киеве часто бываю, каждого месяца.